Господи, простите меня. Здорово. Ой, все, я больше на не сяду. А? Я больше за руль не сяду. Боже мой. Я цепанула обочину. О, Господи. Тут, блядь, пиздюк, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Куда он, интересно? Через 300 метров камера контроля скорости. О, все нормально. Так, надо... Если пройдет сигнал, все мысли распознала. Она все мысли распознала. Если пройдет сигнал, она все мысли распознала. Она все мысли распознала. Поздравляю. Дебилоид, блядь. А чего он так? Просто!
язык откуда? Я хуею без баяна, твою мать! Куда вы ехали? Вашу мать! Сука, мужик, ты вообще урод! Куда ты ехал? Куда ты зеленый горел? Да я ехал, я... Пиздец, охуеть, это просто охуеть! Куда можно было ехать? Сука, ты... Сейчас надо ждать, как светофор будет. А то же сейчас там поедет. Сейчас. Ты чушь была. Егошка, подожди. Подожди. Точно. Это был бред, просто тупейший. Давай остановимся. А я вот там... Зачем ты за ним встал? Ты за ним зачем встал? Он-то направо едет. Уже поздно.
все нарушение. Ну, вроде сюда было, разве нет? Значит, Поворот налево, сюда делают от левого края классно. Поворот направо, от правого. О! Ничего себе! А пешеход уже зеленый был или красный еще был? Что-то я не понял. Смотрите, даже подъедьте поближе. Подъедьте поближе. Посмотрим, что там. Он на глушняк вообще. Видок все. Не, дышит еще. Ну да. Приехали уже. Поздравляю вас. С праздником. мозгов нету. Папа, не выходи, ты чё? Не выходи. Папа. Выезжай, не останавливайся. Не давай, тебя подвигать, потому что если у нас больше 2 машин на дороге стоит, то мы вообще не заезжаем. Газ добавь. Ворачиваем быстрее. Крутим. Поехали. Поехали быстрее. Газом. Газом. Только мы немножко. Сука! Блядский грузовик! Мамочки! Чё хотеть, блядь? Не знаю, я все так плохо повел. Ох ты, блядь, я себе, блядь. Возьмем нахуй, поднял, блядь. Блядь, этот есть. Так как раз он у меня был. Ты, блядь, придурок или как так заворачивать, блядь? Долбоёб, блядь. Mañana, demuéstrame lo que tú sabes, que pare no pare hasta mañana. Disfruta, dale nena, monta el link, estás bien buena. Y esto es lo que queda, y esto es lo que queda. Él no se va a pegar contra viento y marea. Y esto es lo que queda. Ven arriba a bailar, ven arriba a bailar. О, блядь. Ёб твою мать. Фура перевернулась, фура перед нами перевернулась. Ладно, все, давай, не перезвоню. Давай.
А вон он, другой пацан. Это видео. Внимание, в МКЦ на площади Победы. Хуя. Чё ты, долбоёб? Вот так вот, блядь. Сигналишь стоишь. Долбоёбы, блядь.